Метели датской письмена на русский непереводимы. И кажется, что нет меня на свете, где сердца, как зимы, где жизнь расходится по шву, как тот кафтан нелепый, Тришкин, где все, чем с юности живу, уже обманывало трижды, где Андерсона колдовство не помогает Каю с Гердой постичь комедии естество в исконном облике трагедий, где зим чужих старинный хлад судьбы меняет изначальность, где жизнь, что вся не в склад, не в лад, чем совершенней, тем печальней.